Відомо, що харків'янин, який був у розшуку, йому 23 роки, він підірвав себе прикордонницю та цивільних на Житомирщині. Зробив це під час перевірки документів. і повідомляється, що також загинули три жінки віком 29, 58 та 82 роки. Ну, якби там триває наразі слідство, але тим не менше, якщо з гранатою був Роман Григорович, от дивіться, так це вже ж не перший випадок. Ну про що вже можна говорити і констатувати тоді? закон о бусификации привел к тому, что э, население, которое, которое бусифицировали, попало в армию, оттуда ушло в СЗЧ, что воевать они не будут. Это понятно было с самого начала. Мы об этом с вами четвертый год говорим. Люди, которые могут воевать, их очень мало. Очень мало. Там ну, реально вот, профессионалов 1% от населения, от общего количества населения. То есть от взрослого уже, так сказать, возраста призывного процентов 10. То есть один из десяти может воевать, девять не могут. И вы их не поставите в строй, они уйдут. Потому что люди, которые не могут выполнять определенную задачу, как многие из нас не могут писать холсты, не могут писать стихи или там музыку, создавать или быть хирургами, много раз каждый человек, у него есть определенная такие генетические заложенные моменты, которые он может использовать. Если этого нет, ну, воевать не будет. По разным причинам, еще раз повторюсь. Потому не, не было смысла их всех собирать и загонять в армию. Вернулись обратно сот, больше сотни тысяч создательщиков с оружием. Почему? Потому что допуск, им же нельзя допуска к оружию делать. Ну, давать, по крайней мере. Для того, чтобы к оружию подходить, надо кучу проверок пройти. Это раз. Второе, человек должен быть подготовлен к работе с оружием. У нас есть целый пласт готовых к работе с оружием. Это правоохранители. Почему именно они, я об этом говорю уже четвертый год, нельзя было их ставить под, закрывать их броню и не заводить в армию. Наоборот, их и надо было с, с ними вопросы не решать. их готовили к работе с оружием. Готовили потому что с оружием надо готовиться работать. Это, это не месяц, это годами иногда, что для того, чтобы к оружию относиться с достаточным образом, а тем более переходить из режима боевого в режим гражданский. Тут получается всех подряд замели, сотни тысяч поставили в строй, загнали в армию, открыли допуск к оружию, теперь это оружие по всей Украине. Ну и, а дальше, а теперь самое интересное дальше, что происходит. Дальше эти правоохранители, которые по большому счету должны были стоять в вооруженных, то есть в рядах вооруженных сил Украины, пытаются вот эти сотню тысяч с оружием, с гранатами, с, да с чем угодно, выловить, называется. Ну так а зачем создали проблему? Опять же, кто создавал проблему? На политике, у которых тех знаний, о которых я только сейчас рассказывал, их просто нет априори нет, потому что нет ни базового военного образования, нет вообще понимания процесса, что такое армия, как надо работать потом с людьми, которые из армии выходят. Да в армию нельзя близко подпускать людей, у которых нет призвания вообще оставаться военными, хотя бы лет до 50, чтобы энергия ушла, как минимум, связанная с генетикой. То есть тем более дальше надо обеспечивать их работы лучше, оптимальный вариант в составе госслужбы. Почему этот момент именно так и решается в тех странах, которые это все понимают? Посмотрите на тот же Израиль. То есть сначала армия, потом госслужба, только так. И люди, которые могут работать с оружием, они постоянно остаются под контролем государства в составе государства. То есть, а у нас получается, сейчас мы получили сотни тысяч болтающихся по, по стране людей, которые, которых загнали в армию под культификационные законы, которые потом вышли с оружием. Ну вот, вот эта проблема основная. Основная проблема в политиках, которые сейчас, вернее, даже даже не так в политиках, вообще во всей власти как таковой, которая дупля в военных делах не отбивает. Почему больше никакого отношения к, ней, к армии никогда не имеет? Для того, чтобы решить эту проблему, надо, во-первых, первое... Завести в исполнительную власть военных срочно, причем без, без политических баталий, без никаких выборов-перевыборов, а конкретно за 2-4 часа заменить исполнительную власть на, на, на кабинет народного доверия. То есть на военных, которым есть доверие. Это можно снять информацию, эти специальные службы или, по крайней мере, агентства, которые могут определить этот состав там с 10-15 человек, которым есть доверие украинского общества, у которых есть базовое военное образование, завести кабинет министров, они решат этот вопрос. Но если вы поставите, допустим, военного генерала, имеется в виду военного, то есть из вооруженных сил Украины, генерала министром обороны, так поверьте, вся, извините, министр, само собой министром обороны надо стать. Но министра внутренних дел, так поверьте, все силовики будут в определенном ротационном режиме Будут проведены через армию, через силу, вооруженные силы Украины. Не надо не будет никому что-то доказывать или рассказывать, что у нас, допустим, правоохранители не могут воевать, потому что в руках оружие не держали, как это не держали. Ну, так они как раз к этому, к этому обучены. Потому у нас есть эта проблема. Решать ее я уже рассказал, как. Кабинет министров, то есть кабинет на двери, правительство народного доверия. Это раз военное обязательно. Второе, снять силовиков бронь. Всю бронь силовиков снять и запустить в ротационном режиме, чтобы не обвалить ситуацию внутри страны криминальную. В ротационном режиме 30%, 50% а здесь уже в зависимости от количества личного состава. Запустить через вооруженные силы Украины. И ротация это как раз даст возможность отдохнуть еще и нашим ребятам, которые сейчас уже четвертый год воюют. Вот, вот этот механизм, он, кстати, не такой сложный. Его, его выполнить ну, на раз-два-три можно. Это, это двое суток самое интересное. Первые сутки меняете кабинет министров, как он был заменен за 2-4 часа. И мы, мы же об этом на четвертый год почему говорим. Это на раз-два-три делается. А вторые сутки принимаете решение о снятии брони и заводе в вооруженные силы силовиков. Все, решили вопрос. И не будет у нас потом болтаться по стране сотни тысяч СЗЧшников с гранатами в карманах. Не будут просто, потому что их нет, куда будет взять, и не будут протаскиваться через ВСУ. А вот кто виноват сейчас в том, что погибли люди? Погибли люди конкретно из-за вот этого закона бусификационного. Это же все понимают, что именно из-за него и погибли. То есть неправильный подход к такого рода, такого рода действиям. Ну, все вопросы на банковую. То есть там сидят генераторы случайных мыслей, которые довели до смерти уже сколько людей. Роман Григорович, нещодавно ми з вами проговорювали проблематику кабів і, зокрема, те, що Росіяни їх модифікують, так і почали вони вже вилучати, Зокрема, і Полтавщина були прильоти, так і Дніпро. А тепер зафіксовано перший приліт каба по Одесі. Голова обладміністрації заявив, що це нова загроза для міста та регіону в цілому. І монітори фіксують, повідомляють, що каби почнуть долітати до Києва і досягнуть відстані до чотирьох кілометрів, якщо допоможуть, допоможе Китай, Російський Федерацій. Федерації із реактивними двигунами. Ви раніше говорили про те, що якби це все не складно зробити, двигун інакше так? приладнати, якби і все це може стати реальністю. Тобто, коли ми кажемо про Київ, Київщину це також не виключення. Що із цим робити нам? Ну, то діла те, що з крилатими ракетами. Що таке капси з турбореактивним двігами? Де крилата ракета, яка на термінальному участке польоту. идет просто уже не как ракета, а идет, планирует как корректируемая планирующая авиационная бомба. Вот и все. Но это такая же самая ракета. Причем самое интересное, сбивать ее даже легче, чем ракета. У нее довольно-таки серьезный тепловой след. У нее нет возможности маневрировать по курсу, то есть рыскание не включишь в этом смысле. Рэба, естественно, на борту нет. То есть это просто планирующая авиационная бомба, которую толкает реактивный, турбореактивный двигатель, больше ничего. Потому в этом смысле ничего абсолютно нового. То есть это имеется в виду новое, как информационный показатель какой-то, но новая номенклатура крылатой ракеты, ну вот такого плана. А дальность уже не важна, то есть сколько вы топлива на борт загрузите, сколько может проработать трубореактивный двигатель, реактивный двигатель, он ее и протолкает, и 300 километров, и 400, и 2500 километров потолкает весь смысл, вернее, разница между крылатой ракетой в этом смысле и планирующей авиабомбой, терминальный участок захода на цель. Ракета перед ударом делает горку под углом 60 градусов заходит, а планирующая авиационная бомба идет по определенной глиссаде, выработанной программистами. Ее даже легче сбивать в этом смысле, ну, с точки зрения уничтожения. Поэтому ничего тут страшного вообще нет по поводу того, что кабы куда-то долетают. Ну, если бы долетела сейчас крылатая ракета, о чем мы говорили. Ну, еще одна крылатая ракета, куда-то дошла. Противодействовать так, как мы постоянно с вами говорим. Противодействовать как аэроцелям. Плотное ПВО фронтальное, ничего нового, то есть ничего нового не скажем. То есть надо мобильные грубы собирать со всей Украины, заводить в корпуса, добавлять им достаточное количество средств поражения и не пропускать ни одну аэроцель на нашу территорию. То есть сбивать беспилотники, все, которые только есть, крылатые ракеты, это возможно, если будут, допустим, зенитно-ракетные комплексы малой дальности. Все крылатые ракеты, самолеты, вертолеты, естественно, в том числе на разном уровне, допустим, КАБы, то, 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 тот же самый, можно сказать, тот же самый беспилотник или ракета, как угодно его, такая средняя между беспилотником и ракетой. Потому пока не будет фронтальное ПВО, пока мы будем говорить о новых каких-то новых номенклатурах российских аэроцелей, которые будут заходить на нашу территорию. Ну а реально их валить надо на линии боевосоприкосновения, соприкосновения, на линии фронта. А внутри уже, внутри страны, то есть в тылу, перехватывать надо с помощью средств поражения авиационных в основном. То есть это вертолеты, это легкомоторная авиация, это истребители, плюс ЗРК, Какого роду примерно так варіантів просто нірок. До речі, росіяни із кількості резервістів вони будуть їх задіювати у протиповітряній обороні у МПЗ. Ну тобто, це вони такі якби використовують ну, правильний підхід, можна тоді говорити. Ну, сначала они пытаются привлечь резервистов в армию, после того, как их уже завлекут в армию, то есть когда их поставят в строй, там уже будут согласно боевого распоряжения действовать. они могут где угодно и возле НПЗ, и возле Покровска нарисоваться после этого. Это, это замануха такая. А завлекуха э, для российских резервистов. А так как подняли уже резервистов, это говорит о том, что не хватает денег для того, чтобы, для того, чтобы поставить в строй Рекрутов, это уже как раз хороший звоночек. Это тот, о чем мы с вами говорили, почему надо бить по российским НПЗ, по российской экономике. Чтобы ее выбить, чтобы они не смогли ставить строй рекрутов. Не могут уже ставить, сейчас подключаются к резервистам. Да, будут их, может быть, сначала там в район НПЗ забрасывать, но опять с чем? С пулеметами, с зенитками, ну или там, допустим, с ПЗРК. Ну, этого недостаточно. Там надо ЗРК, причем особенно последние, последние наши беспилотники, которые заходят, у них есть довольно-таки серьезный уже даже система радиоэлектронной борьбы, они и против ЗРК уже начинают бороться. Тепловой след маленький, потому по ЗРК сильно не возьмешь. Если идут за, за облаками, уже и пулеметчики не видят, и синичики не видят. То есть есть механизмы, как выйти, выполнить боевую задачу. Но оптимальный вариант, конечно, это ракета. Ваши аэроцели Що ми їх збиваємо що ні наші целі збивають хорошо болісті канусе про катастрофічний брак сили у росіян кажуть у партизанському руху? А і кажуть, що росіяни кидають на штурми цілі роти жінок на покровському напрямку, а в разі провалу наказують переодягатися в цивільне, щоб інфільтруватись в тил українських позицій. Ну тобто, це от дійсно про те, що не вистачає, що навіть до такого чи це може бути масове як явище чи ні. Ну, пока катастрофического ничего нет. У россиян 700 тысяч войск на нашей территории. Ну, какое катастрофическое? Ну, нет. Это просто использовать, допустим, для местных штурмов. Там, ну, дураков мало. В этом смысле это да. А тем более без техники, там, где еще, по крайней мере, техника не развернулась. И пытаются разные механизмы использовать. То есть начиная от э, не совсем лояльных, будем так сказать, правительству России, э, сидельцев заводить на штурмы и заканчивая, допустим, где-то и женским составом в том числе, потому что под рекрутинг, под большие деньги там выстраиваются в очередь и женский состав, ну, имеется в виду женский пол. Он есть и один из механизмов, допустим, в режиме просачивания в гражданской одежде, Подготовленный, подготовленный женский пол может выполнять боевую задачу, накапливаясь, допустим, где-то и выходя в тылы нашим войскам, которые стоят на позиции. Возможность такая есть. Но тут я бы не сказал, что это там катастрофически. Некоторые, некоторые такие действия где-то проводятся однозначно. Было бы странно, если бы не этого, то есть они так, таким способом не действовали. Коли ми саме говоримо про удари по НПЗ, вже от щоб якщо про наслідки говорити, то відомо, що в тимчасово окупованому Криму російські військові на блокпостах конфіскують у людей бензин. Якщо буде ця практика набирати обертів, чи можливі якісь пункти тоді, на ваш погляд, у Кримубунтовні будуть ні ті. Дело в том, что российский народ, а в Крым завезли россиян, там же украинцев осталось мало, там есть, понятно, ждут оккупации, но завезли россиян, там сотни тысяч россиян из-за Урала, что откуда денег понабирали, забросили в наш Крым, забросили в наш Донбасс. В Мариуполе там вообще непонятно, ни одного мариупольца не увидишь. Понавезли с болот каких-то черт кого попало. Но вопрос не в этом, в том, что они прибитые, прибитые ФСБшниками, прибитые той же пропагандой. Поэтому бунтов там точно не будет. Будет пешком ходить, будут ослиную мочу заливать в топливные баки, понимая, что она все равно не поедет, но все равно будут. На, на лыжах попытаются где-то идти. Но бунтов не будет. Бунт в России практически невозможен на данном этапе, потому что некому, некому бунтовать настоящих буйных мало, вот и нету вожаков. Ну вот примерно так это сейчас есть. Почему? Потому что настоящих буйных ФСБшники от, э, отминусовали очень давно. Там просто стадо, я уже сколько раз это говорил, это российские 100 миллионов, это такое... по голове э, рогатого скота или какого там какого угодно скота, которые просто гоняют на убой, они туда идут, мычат иногда, но все равно идут. Потому здесь дело не в бунте. На, на что надо давить, и на что надо, так сказать, планировать стратегически как, как минимум. Надо остановить российскую экономику для того, чтобы российская экономика, в основном, это московская братья, не смогла оплачивать, именно оплачивать услуги, допустим, того же рекрутинга, не могла оплачивать производства техники боеприпасов не смогла закупать, они же закупают, допустим, китайское и северокорейское оборудование. То есть вот это оптимальный вариант. Именно из-за этого развалился в свое время Советский Союз. Потому на бунт однозначно нет смысла, так сказать, его, на, него надеяться. А то, что россиянцы, ну, они, в конце концов, ну, из лаптей пересели на «Жигули», сейчас опять «Жигули» обуют лапти и будут дальше там все хлебать этим лаптем они, ж, они, они бунтовать не будут. Стадо баранов. Роман Григорович, Волонтерка Берлінська заявляє про те, що фронт рішить по швах і що є наразі загроза втратити Дніпро, Запоріжжя, Харків та Суми. Все через те, що в нас існує великий брак піхоти росіян, шукають прогалини в нашій обороні, просущуються на велику глибину. каже про те, що необхідно допомагати Збройним силам України вирішувати питання із людьми. Так на ваш погляд, ну тобто, це якби це з одного боку очевидні речі, що немає людей. Як потрібно вирішувати, ви також завжди розповідаєте, але про те, що тріщить фронт пошла вот еще есть it's такой little чудесно на сегодняшний день в целом выглядая так картина ну, мы об этом с вами об этом нас недостаточная плотность у недостаточная плотность личного состава на линии a little потому что вновь little правильно грамотно a решение сформированные сформировать корпуса они решение было сформировать корпуса они, они не составом little ну, bit вот и все. Чтобы их наполнить, надо поставить строй силовиков. Но ну, нет другого сейчас. 1% от населения, я же об этом уже объяснял, 1% от населения может держать в руках оружие. Реально для того, чтобы им работать, но ну, имеется в виду профессиональная работа. Держать могут все, а именно работать им профессионально 1% от населения. Так вот этот 1% он разбит часть в правоохранительных органах, часть в вооруженных силах Украины. Во время внешней агрессии правоохранительные органы становятся в строй состав вооруженных сил Украины. Они должны это у них у них вообще в законе это прописано. 24 статья закона нацполиции это говорит о том, что они становятся в строй, то есть их задействуют для удержания агрессора. Ну, то есть эти процессы, которые должны быть уже давным-давно запущены, пытались заменить Бусификации. Поставить в строй людей, которые никакого отношения никогда к оружию не имели и иметь не будут. Максимум это спереть гранату и потом с ней носиться где-то взорвать на, желез, на железнодорожном вокзале. Ну вот примерно вот так. Зачем их куда отправлять? Вопрос. Берлинская правильно говорит в этом смысле, что да, действительно сейчас есть проблемы, но ничего ж нового не сказала. Мы с вами в кажд, это в, каждой, в каждом эфире. Говорим просто, мы еще говорим о том, что надо сделать. Потому что просто говорить о проблеме и не предлагать решения, но это тогда лучше молчать называется. В армии чуть по-другому. Если говоришь о проблеме, предлагай решение. Если не знаешь решения, лучше не говори о проблеме. Потому вот эту проблему решается. Я уже миллиарды раз это говорил. Снять бронь силовиков, оставить состав вооруженных сил Украины, а госслужащих лучше силового блока. Решаются вопросы на, на, наполнение личным составом, профпригодным, мотивированным, потому что все получают деньги с государственного бюджета, это же государство надо защищать, потому что госслужащие, это служащие государства, государственные служащие. Так вот, когда война пришла, и государство надо защищать, как раз госслужащие должны становиться первыми в строй, а не ловить колхозников и создавать колхоз. Колхоз создали, давайте колхозников, вспоминайте, прикол еще Советского Союза. То есть вот это проблема. Вопрос потери, там, допустим, Запорожья, Днепра, Харькова, Сум на данный момент не стоит. Вот здесь, вот не соглашусь с Берлинской, почему? Потому что для того, чтобы взять под контроль областные центры, у россиян на данный момент не хватает сил СССР. Вот на что не хватает сил СССР, допустим, районные какие-то населенные пункты то есть захватить. Вот тот же Купинск, у нас большая проблема в Купинске. Покровск, Покровская, Мирноградская агломерация. Большущая проблема, потому что вовремя, полгода назад, когда мы с вами об этом говорили, просто побежали все спасать киевское направление, с Курска. Там россияне куда-то несколько тысяч пытались просочиться на Киев, там 300 километров. Если бы они 300 километров пробежали, до Киева бы не уши доползли до, до бы от россиян, от тех, что было непонятно. Но, тем не менее, сняли достаточное количество войск Восточного фронта, это Сырский перебросил на Курское направление, и оголили Восточный фронт. А сейчас отгребаем это. Почему я постоянно говорю? Это либо по недомыслию, либо по скудоумию либо по злому умыслу сдается Донбасс. Это сдача Донбасса, в частности. Вот это вот Берлинская как-то не, как не акцентирует внимание. То, что происходит сейчас, идет сдача Донбасса. Под заявки хотелки Путина, когда, когда он вывалил их с остановкой боевых действий, ну, с остановкой или заморозкой фронт. Отдайте мне Донбасс и остановимся, а мне нужна будет оперативная пауза, чтобы захватить дальше Запорожье, Херсон, а дальше уже, а только дальше уже потом. Днепр, допустим, Сумы и Харьков, а не раньше. Поэтому там, исходя из сил средств, которые у россиян есть и которые они могут собрать в ближайшее время, то нам, нас сейчас, ну, самое опасное, это как раз потеря Донбасса. И она идет, она идет сдачей, я же это вижу. Почему? Потому что сам Донецкий, естественно, каждый там квадратный километр, который россияне захватывают, болью отдается. А так как есть возможность не давать это сделать, а раз бездействуют наши власти, это значит, скорее всего, они в этом заинтересованы, чтобы вот таким способом, отходом, отползанием, выдавливанием просто сдать Донбасс, об этом не, не заявляя в эфир. Потому что никто же не говорил о том, что сдаем Часовьяр, а мы его сдали. А Торецк, сдали Торецк. А сейчас на очереди Покров, Смирноград, а потом и Купер. И это проблема большая, потому что следующие тоже Славянский и Карматовский. Роман Григорович, а Херсон, тому що у своїх пабліках росіяни вже повідомляють про те, що вони захопили так це місто. Звичайно, що зрозуміло, там постійно триває боротьба за острови. Але на ваш погляд, це для того, аби ми там тримали, ну тобто, наше військо, як. Шумовая граната на данный момент, тепловая, если с точки зрения авиации, да, то есть россияне пытаются растянуть нас по линии фронта. Почему активизировались они сейчас и на Купинском направлении, с одной стороны, это северо-восточная часть фронта, на юго-западной части это Кирсон, активизация, но там нет сил, средств для выполнения каких-то задач. На Купинском направлении еще может как-то есть, почему уже Волуки рядом, рядом все-таки Российская Федерация, у них плечо очень маленькое, поставки военной амуниции, по Купинску сейчас, конечно, тяжело, а по Херсону нет. До, до Херсона добраться 500 километров от основных, основных российских кабов. Для того, чтобы захватить им Херсон, им надо хотя бы группировка, ну, тысяч, да, наверное, 250-300 для того, чтобы создать на правом берегу оперативный плацдарм, его расширить, двинуться, допустим, дальше, потому что просто зайти в Херсон, они же будут в таком же самом положении, как были в втором году. Они были на правом берегу Херсонской области. Ну, так чем это закончилось? Бегством, мы же их отпустили. А на куда? На Донбасс отпустили. Ну, то есть тогда дали возможности им уйти кто уже давал, это надо опять же разбираться военным прокурором, что там так произошло. Потому что после того, как они ушли с правого берега на левый, мы тогда потеряли часть Донбасса. Я почему и говорю, идет планомерная сдача Донбасса под стамбульский договорняк, который лоббировали тогда израильтяне Абрамович и Беннет. А сейчас продолжили лоббировать уже израильтяне, ну вернее те же израильтяне, только Витков и Беннет там еще, еще один у них есть товарищ, этот, род, родственник трамповский. То есть это их, это их тема, сдать Донбасс. Вот они разными путями его сдают. А для того, чтобы отвлечь наши войска, оттянуть резервы или не дать возможность создать определенные резервы, перебросить на Восточный фронт, на Донбасс, а россияне сейчас создают такое давление в районе Херсона. Да нет у них сил, сил захватить Херсон. На данном этапе так это точно. Романе Грочи, давайте проговоримо ще одну новину. ГУР повідомляє, що у Ставрополі ліквідовано трьох російських десантників за підтримки сил руху визволення Кавказу. Мова про 247-й сьомий козачий полк ВДВ. І, зокрема, повідомляється, що солдати та офіцери цього підрозділу брали активну участь у бойових діях в Україні ще з 2014 року та відзначилися численними воєнними злочинами в ході повномасштабного вторгнення. Вот э, чем можно нарастить еще больше тут эту деятельность нашу? Мы говорили с Вами об этом, о том, что наши спецслужбы используют неравнодушных, это силы сопротивления. Их очень много по всей России. и Они выходят сами на наши спецслужбы, наши спецслужбы находят конфидентов под выполнение определенных задач уничтожения российских военных в любой точке мира. Мы это имеем право делать и мы это сделаем. Операция, ликвидация запущена с 2014 года, и она, в конце концов, приведет к тому, что все участники террористической операции против Украины, которые приложили свою руку к убийству украинцев, как террористы, они будут уничтожены. Механизмы вот такого уровня. Причем выполнять эти задачи будут, ну, оптимальный вариант как раз местные силы сопротивления, у которых еще одна из основных задач – это получить независимость своих республик. А Российская Федерация состоит из 21 республики плюс там несколько десятков государственных образований территориальных некоторых. И, естественно, там есть и свои силы сопротивления, есть свое иногда и правительство и знание. Вот мы, кстати, ингушей признали на, на наша Верховная Рада в свое время, то есть Ингушскую республику. То есть эти процессы однозначно идут по всей России, и наши спецслужбы очень хорошо работают. И то, что они уже начали об этом говорить в эфир, это мы с вами раньше говорили, понимая, что где, откуда можно взяться, там, допустим, под Владивостоком кто-то, который работает конкретно по 155-й бригаде, там все работают, потому что Владивосток – это дальневосточная украинская народная республика, это Зеленый Клын, там каждый второй украинец, этнически так это точно. Поэтому вот такие, такое количество неравнодушных, которое достаточно для того, чтобы всколыхнуть Россию, оно есть. Вопрос времени и вопрос давления на российскую экономику. Для того, чтобы дать возможность этим силам сопротивления активизироваться, надо прекратить эту связь между республиками и Москвой. А связь это в основном финансовая. То есть Москва перераспределяет часть дохода углеводородки российской, в том числе на поддержание госуслуг, на этих республик, потому они от этой трубы, так сказать, дополнительные вливания, они просто отказаться не могут. А как только это все перерубить, будет то же самое, что было в Советском Союзе. Тогда республики соберутся вместе или не соберутся, сами примут решение. Раз Москва ничего не платит, значит, гудбай, Раша, гудбай. Вот примерно так. Романе Григоровичу, дякую вам за цікаву розмову та аналіз подій, і дякую за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам. Звичайно, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах.